Всем привет, ребята, и сегодня я буду проверять, как сделать свой слайм от блогеров. У меня будет только один эксперимент. Если вам понравится, тогда ставьте лайки. Я пойму, пойму, что вам нравятся такие эксперименты. Так что давайте начнем. Первое, что нам надо сделать, это добавить клей ПВА. У меня это клей ПВА. Э, В... ВА... Да мне сказано было, какой клей именно добавлять туда. Но у меня такой, так что добавляем. Вот я уже налила клей ПВА. И следующим нам надо будет муку добавить муку. Сейчас начинаем добавлять. Я не знаю, что это работает, но было так сказано там, потому что в идеале должен был крахмал, но у меня не было крахмала, как она сказала, и она взяла муку. Но я тоже взяла муку, потому что она провела именно по муке. Так что сейчас я перемешаю и включу Ребят, я взяла змеинку еще фото. Смотрите, что с моими руками. Сейчас. И вот такая вот штука у нас появилась. Но, по-моему, ничего не изменилось. Тут появились какие-то комочки. Не знаю, может еще надо помешивать. но... В рецепте не было сказано, сколько надо вымешивать. Только было знатно, что она сделала. У нее был гель для стирки, у меня фейги. У меня и добавляем. Мне тоже была зеленая, как раз по рецепту. И давайте перемешивать. Надеюсь, это будет загущать. Ребят, оно только разжижило эту массу. Не знаю, что с этим получится вообще по-моему ничего не получается, но только разжижила Давайте добавим еще больше муки. Добавляем муки, потому что мне кажется, именно она э делает то, чтобы блин, я тут все захреначила, мне тут все грязное. Окей, ну я ж вышла <с> Давайте перемешаем. Не знаю, что получится, но именно мука мне кажется загущает. А было в рецепте то, что загущает? штука она на самом деле нет. она так воняет ребят фу мне кажется не получается вообще давайте еще чуть-чуть муки добавим муки так не так она добавляла у нее там было очень много муки так что мне кажется именно надо да -да, мукой добавлять много о, ребят, что-то начинает. Так что, ребят, сейчас я повымешиваю. Добавляю вам муки много, добавляю буду. Э и э включимся, когда что-то уже будет получаться. Ребят, смотрите, что у меня получилось. И мне кажется, это уже надо руками вымешивать. Я вываливаю это все на стол. И буду руками начинать вымешивать. ребят, как я поняла, я слишком рано взяла свой слайм в руки, и я тут чуть-чуть повытирала руки, помыла, потому что все это полипло, так что я сейчас буду буду еще добавлять муки, хоть он уже не будет таким большим, как был изначально, но я хочу, чтобы получился всякий слайм. Я тут чуть-чуть собрала, вот такая вот штука, я буду добавлять сейчас муки еще потому что у той девочки, которую я смотрела, было очень много муки. О май гад. Ребят, у телефон туда упал и, блин, камера тут. Сейчас фокус. И сейчас будем дальше вмешивать, пока он не станет нормальным. Так что сейчас включим. Ребят, мой телефон, моя камера вообще грязная. Я взяла в руки и, прим... ну, сейчас я повымешиваю, потому что она как-то сильно липнет. Мой стол тоже уже захреначен. Вообще телефон вообще тоже пол сзади. Я сама вся. Так что, ребят, я первый раз попробовала делать слаймы. Делайте слаймы по-другому как я как венгель. сейчас я уже буду вымешивать на столе okay, еще чуть, -чуть надо чуть-чуть добавить я не знаю оно очень похоже на тесто вот как будто я какое-то тесто делаю но я, там не было ни одного ингредиента теста вообще ну сейчас я вымешиваю посмотрим Ребят, я решила чуть-чуть еще добавить э, жидкости. Жи, э, вот эти штуки. В Потому что, мне кажется, она очень плохо тянется. Я понимаю, я еще не там вымешала ее. Но мне кажется, когда она вымешает, то надо будет все-таки по-другому. Так что я еще раз добавила. Я за кадром еще добавляла. И вот еще сейчас добавила. Ну, очень похоже на тесто. Наверное, из-за муки, потому что мука делает такие комки, я не знаю. Я пока что не давнишевала, я не знаю, может это суперский слайм, как нам обещал автор. Но пока у меня ничего не получается. И уже запись идет 6 минут, почти 7. И как бы... Я не знаю, можно считать это сделанным слаймом. Я, конечно, еще не довымешиваю. Но мне кажется, это, ну, не сильно похоже на сам. Ребят, если бы вы были в моей установке, что вы делали? Потому что у меня засрано это. Я одна дома. Я просто решила попробовать. Но мне, конечно, же, разрешила угу. а сделать слайм. Но она ж не знала, что я вот так вот его буду делать. Блин, ребят, он рвется, он не тянется, он не похож на слайм. Потому что это какое-то тесто максимум. И им играться не очень. Сейчас я мешаю, все-таки, попробую домомешивать его, тут муки, всего этого вот. И сделаем быстренькую штуку когда вы сможете что добавлять, будем добавлять муку, чтобы он не лип к рукам. Мне кажется, он из-за этого не липнет к рукам, уже уже практически не липнет. И это. Может она добавляла этот может она добавляла что-то для размягчения. Но у автора было именно сказано, что ей понадобится только это. И окончательный результат она показала прям суперский слайм. Добавляем еще. Может, у меня неправильные ингредиенты. Может, у меня неправильные. Но она доверяла, что это можно любой. Вот. Так что это не я кривожопая, а автор не уточнял. Именно какую марку, какую штуку надо. И похоже это больше, наверное, не на слайм, а на тесто. Я это выброшу, наверное, потому что М -м -м, зачем? Зачем? Он так прикольно выглядел когда это было показано у автора. Но я не буду говорить, кто это за автор, потому что не буду. Потому что не хочу. А. И я просто, ну, это похоже на тесто. Автор, если ты меня смотришь. Это тесто. Это не слайм, это тесто. У нее был клевый слайм. Там как-то он вот так вот все делал. Но это же не слам, это тесто. Вот то, что у меня получилось. Или это тесто. Я кривожопа, или криворука, или я из одного места у меня руки растут. Или что? По-моему, у меня. Она сказала, что этот слам для всех. Она сама доверяла, что она кривожопая. Так кто кривожоп? Я или она? Или это просто рецепт неправильный? Блин, мне так жалко ингредиентов, которые я сюда добавила. Добавить, давайте добавим сюда еще муки. Ребят, включимся потом. А, ребят, я поняла только одно. То, что этот рецепт...